Вопрос в том, что полируем окончательный результат начиная с сейчас, частых, не запускаем работу. время порядка двух с половиной трех месяцев, ну три месяца, значит, это получается, это заключение на хозяйство, это решение суда, это... Это все а в да? это все с 30, да? Да. Это Раньше получится, потому что должно вступить решение в оно должно быть. Через Света, Другого выхода нет. Нету земли, нету освободной земли. Или же тогда отводить землю через Одесский городской совет? разрешения на строительство, на обслуживание дома, передачу это, это Вот, будем так говорить, и не знаю, какие из них Вот это будет вот от начала, от начала. Вот 15-го

Вы предоставляете просто документы. Ну, yeah. yeah. Что еще? Знаешь, нам надо? А, для ну какие я же Какие документы скажем, mm -hmm. Что надо предоставить? Mm -hmm. а, например, yeah. вы говорите, да, я завтра идею, говорю, какие документы надо, предоставить, mm -hmm. чтобы все это было для сюда, для всех этих вопросов. Я говорю, что эти документы, это все, я говорю вам. Вот только документы от вас нужны. От вас нужны что? Материально заверенные формы паспорту, которые просто обязательно как это Ну и все, что возможно по этому плану. Если вам паспорта ничего нет, значит только будет технические получения дела. Мы выходим на место, а возможности работы на сухопасе, но только хозяйство, не будет в дальнейшем проживании и э, существование этого объекта как, как объекта э, для проживания там или ну тут в данном случае пригодное для где-то тех, кто то за ресторанами, для хотя бы для сети. Ну, такие вопросы. Э, Ваш... полиманчику. Полиманчик. Полиманчик, значит, это 2 сантиметра. две сессии. Две сессии. Да, две сессии. Я не знаю, из-за чего. Потому да. что первая сессия – это перевести ее в коммунальную собственность. Если получится вопрос о том, что без взять коммунальную, пока разговор идет о двух сессиях. Во-первых, ввести в коммунальную собственность, второй сессию э, разрешение проживания и разрешение на приватизацию Приходить. Приватизировать, приватизировать можно будет по согласию жильцов, соответственно, еще в каком-то дифференцированном э, порядке. Вечерного может кто-то написать что ему надо понтиме протеграть, а кто-то написал, что ему надо перестать. То есть они дали согласие и все делать. Значит, да, это конец сентября месяца. Да. То есть получается, если сейчас начинать вопрос, то эти вопросы можно обходить в вот, сессионную стадию. То есть в принципе, да. да, да, да. А, оценка, оценка, которую мы должны отдать, где-то на 30-е Да, конечно. Зачем? Ну смотрите, да, это перед первой сессией, и перед, значит, грубо говоря, ну и перед второй сессией, или, ну перед второй сессией, если будет отдано, то это будет что мы все прошли если идти после сессии, чтобы у меня не было каких-то чтобы я потом не носил, не давал какие-то эти самые обещания, что это будет людям все приватизацию? Да, это решение сессии будет. Значит, проживание людей с приватизацией жилья в этом приватизации. Хорошо, здесь 20, 20, 20. Значит, документы на всех проживающих поэтому этом лиманчики должны быть до первой сессии даже, потому что э, люди будут э, уже в какой-то степени будут там, что Будет заявление на определенные на, на, на лица, э, депутатов, которые будут представлять все эти с всего хозяйства. То есть будет заявление от людей, которые там пожелают, что они просят оказать им помощь, которые на сегодняшний день Никому получается, они кто-то не слушают, они остались ветеранами на улице и вот это вот ситуация. И как они дальше будут жить в данном государстве, с демой, если они что не проработали, там проживают люди, проработали на паблике, а у них ничего там не нужно. Вот, конечно, определенных физическое лицо пишет, в том числе эти вопросы будут и зависеть от нас, пишет все эти вопросы, некоторые заключения, которые на то пишут, что вот такие вопросы для на все Получается, с нас можно только лишь какие-то документы, все остальное вы Да, нет, единственное, что вы будете, например, те заявления, которые я, буду печатать, вы будете подписывать людей в той форме, которая необходима. сумма 35 тысяч, правильно? Ну, да, да. А, смотрите, у вас есть номер телефона? Что мы можем это... где-то судьи там поиметь пару копеек здесь? По... Там, там есть этот объект, конечно, mm угу. -hmm. который <свят> немножко сейчас я над ним работаю конкретно. Пока есть предварительные такие вот эти сами, что опять же эти, <свят> эти, <свят> эти вопросы, все сегодня. Если он да. значит, из-за из того, что получается на сегодняшний день, надо назначить организацию, которая будет заниматься благоустройством даже по территории, mm. которая хочет привести что-то в городе к тому виду, который был местный людей реставрировать и реабилитировать в том виде, который мы было первоначально, например, видеть. Вот. Вынести его Mm. Сессии, какие-то вопросы. Признать право выкупа, передать в аренду со стороны ДНК определенных выкупов. В аренду с правом выкупом. Да, с правом выкупом. Давайте так. В аренду можно передать, например, на два года, на три года, ну, на ну, 49 лет, что? в зависимости yeah. с, с, с выкупом, да, например, с правом выкупа. Но тут выкуп просто То есть, можно передать арендаторам, я думаю, что где-то года на 3 на 5, потому что год это нереально, а выкупить в течение после трех месяцев. Ага, получается 3-5. Хотя можно ну, на год, например, на год в аренду, это будет даже как-то, знаете, если это решение сессии появится на э, сайте города, все будут понимать, где -то, что это пошла, определенная сделка, потому что заход в аренду никто, никто ничего не сделал. Mm -hmm. Ну, понятно, да. Хорошо. Yeah. Да. Ну, ну, так мало, ну, что требуется да. удар. Пакеты нету в пакет mm -hmm. вашей организации, я mm -hmm. э, все эти самые банки, все реквизиты, все вопросы, которые письмо, которое мы напишем. Э, и на банке, которые пойдет на Я там даже при Вам нужно определиться с тем вопросом, который надо mm -hmm. Значит, там где-то порядка 100 квадратных метров будет плюс, минус, но минус, минус не будет, может быть, плюс квадратный mm -hmm. метр, вот такие вот, вот где-то в пределах потому что пока конкретно не замерло, еще никто не замерял и не делал. Mm -hmm. Здесь э, первоначальные планы, этого мероприятия. Но э, то, что было в там просто другая, где-то не где так то меры, когда и так, это уже потом Где-то порядка 100 квадратных метров, то, что будет на следующий день, реально. Осталось эти то на Значит, что будет, порядка 100 Час, то, да. Да. Хорошо, тоже сессионно получается до одной сессии, до а одной сессии. Да. Здесь тоже, да, да. Ну, практически гарантируется. Да. Mm -hmm. это, если мы до второй а сессии проплату делаем, то можно считать. И тоже больше не mm -hmm. Смотрите, а, тут Вопрос в да. том, что сессия, которая mm -hmm. на сегодняшний день будет, может быть сессия, которая, смотрите, есть это то, что до первой сессии необходимо проходить э, половину средств. Для чего проходить половину средств? Для того, чтобы эти вопросы уже каким-то образом были задействованы сто процентов, потому что, ваши письма, что не пойдет вашей письма что-то придется, какие-то просики, и уже в этой сессии будет указано, что с такой-то организацией, которая была вы раньше, отношений, отношения а ходатайство, э, которое мы пишем, с эти вопросы с ее реабилитации, с этим мы э, даем свое заключение и просим на сегодняшний день, чтобы эти вопросы были сделаны по реабилитации там в Украине, переданы в какой-то организации. Решение здесь будет, с тем, что разработка какой-то организации передать, мы, и передавать не будет какой-то организации, возможности последующего. Okay, документов. А, а, это вставить. что? Тоже получается, что э, очень много уже там, если выносить, надо сделать для надо сделать оценку объекта, надо назначить оценку на самом деле. Это не ваши вопросы, это вопрос знаешь, то есть какая сумма будет, э, это, какая сумма стоит и потом на вторую сессию, может быть, это вопрос становится и все равно решится. Если оно решили, и передачи ну, тоже опять же будет значит, о том, чтобы стать возможность сделать оценку следующей продажи. То есть а потом все равно здесь будет коммунальную собственность продать каким то таким-то, таким-то, заключить договорные отношения тем-то, кем то тем Поэтому не знаю, как получится выносить или нет, но здесь все. Хорошо. Ну, если, то, если то будут какие-то, если будут какие -то, то, возможности, там непонятные где-то какие-то, значит, мало ли какие -то, то в том же еще месте еще есть такие объект. Там же, да, там же он получается ниже, из-за чего? Дело в том, что на сегодняшний день будет, будет происходить реставрация всего этого мы разрабатываем эту документацию по этому вопросу. Да. Являемся заказчиками реставрации этой части, где будут устроены подземные ходы под фуникулером, будет открыта часть свода биодука, который под подземной столетии, будет сложной проход, связывающий две части этого с лунного парка и сфера вдоль Тимурского бульвара. То есть там, там будет там на следующий день разработан проект и даже утверждается на те вопросы, которые будут для благоустройства города именно социальное целью восстановления вот этой части, для сфера, для того, чтобы все было отлично для приема туристов и гостей города. Поэтому тут еще будет, тут еще будет значит, вопрос по спонсоров. Mm -hmm. и на другие территории, которые есть в этом смысле, хотя практически там же немножко есть еще. Mm -hmm. 80% есть заявок, а пока еще так, это вопрос. Ну, может быть, может быть, вот, например, в двух уровнях, если делать точку в двух уровнях, mm -hmm. да,

для нас э, проект работает, и мы ищем то, как, что можем сделать. Вернее, кто что хочет. Потому что мы должны показать. Например, мы общий вид сделали э, самого вида. А, ну, это получается, вот мы разбили так, что на точке где-то порядка 50 метров квадратных под в э, плоскости первого этажа и порядка 50 метров после сумма такая же получается, да. да, да, да. из, из расчета, что